А надо, чтобы в каждом слове Бог. И надо, чтобы в каждой мысли свет. Тогда и солнце вовремя взойдет. Тогда и злиться надобности нет. Бывает очень сложно воспринять чужие недостатки и грехи. Но стоит ли кого-то исправлять, когда от Бога сами далеки? Не научились верить и прощать. И сострадать мы можем не всегда. А Бог умеет чудом поощрять людей, в ком не исчезла доброта, в ком сохранились детские черты, а не в душе. Там искренность живет. И раз не исполняются мечты, то Бог еще от вас чего-то ждет. Возможно, нужно просто сделать шаг, из сердца удалить вагон обид, и Бог подаст какой-то верный знак, что, к счастью, путь свободен и открыт. Я каюсь, то, что сам себе во вред, жил в плену уныний и тревог. А надо, чтобы в каждой мысли свет. И надо, чтобы в каждом слове Бог.